Даю один палец, пробегайте. Короче, будут, конечно. Бомба взята. Пошли на извини. Палец, да, палец. Меня. Господи, меня сразу на ноль, хорошо. У них элиток нету, ставьте мины. Меня забери. Давай, сам покажи свой скилл. Я подлечу тебя. Спасибо, дружище. Кто на ноль хочет? Где урон? Все бойцы противника убиты. Мы победили. Осман, там. Взорвите один из объектов противника. Раунд начался. Бомба взята. Где ходы? Одиница. Давай ты на дойку. Пай, зелень стреляет. Подашь мне, я тебя. Его резнуть надо по-любому. Попай надо, по-любому. Кидаю гранату. Бля, сейчас пока эти. Ой, чё он говорит, зелень. Господи. Конкурент. Весы, иди. Коч, подожди, дай брони, да. Да, там на зелени. Конкурент. Весы. Господи, меня весы, спрыгни. Ранение не серьезное. Быстрее! Кто хочет брони, зайди Куда зайти? Давай. Дай Осман. Подожди, там доходят. На мешках один. Я подлатаю тебя, не шевелись. На мешках лежит АФК. Высоко. На мешках. Мы выиграли раунд. Вражеский отряд разбит. Установите бомбу возле одного из объектов. Раунд начался. Бомба взята. Не успел. Всё. Они по поводу раш. Граната! Зелень. Бля. Под кухней. Зам, давай к одним. Иди сюда. Он меня кухне убьет надо. сейчас. Да. Зелень. Попай, дай, Господи. Игрок Резнуть можно? Крысы. бомба взята. Это всего благодарю. Бомба Да потеряна. что это такое? Рисай. Резать. Бля, подсадились бы на кухню. На мешках нет. Кирилл, Курч! рез. Да. Ты на зелень. Откуда он взялся? Он на нашей респе. Не, это зелень. Девятый спрыгнул. У нас на респе двое. Крысу зайду. Серж, крысу зайду. Крысу.
пора петь. Наш отряд уничтожен. Миссия провалена. Салага. Установите бомбу Сява, возле давай одного из крысу, объектов. держи окно. Раунд начался. Дайте мне на зелень палец теперь. Почему вы все на рынок идете? Бомба взята. Все, что ты не сможешь держать окно, отдай медику. Ислам, Заберите пойдем меня. туда, давай ко мне. Ислам, зайди. Ислам, зайди в крысу. Зелень, смотри. А? Медик. Вот. А это что такое? Меня зацепило! Забирай! Да. Хапай, дай мне. Один на зелени. Хапай. Кто-нибудь, прикройте меня! С респы вышел один. Осман уже, да? Бомба установлена. Здорово, ребята, на ПВЕ? На ПВП? На КВ? Да. Зайди Есть, к нам. есть. Да, есть. Во. Все бойцы противника убиты. Мы победили. Зря вы Взорвите сказали, один из зайди, объектов. смотри. У меня на... Осман, подсади меня на зелень. Раунд начался. А, Бомба взята. Тому парню скилл покажу. да. Серж, заходи. Какой счет? 3-1 выиграем. Уфан, дай палец. Корч там будет? Не, медик будет. Бля, я не знаю, пиздец просто. Ну, меня только что инженер был. Как? Ребята, жесткие играют. Да, у меня... Да, с подстолкой такой. Зиги двое. Ох, тут медик. Конкурент, ты это оффы. Сзади, сзади. Враг уничтожил всех наших бойцов. Раунд проигран. Давайте на двое. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Я арку держу, остальные это. Идите на двое. Да ну нахуй, блюдо. Десять меня. Решать вариант нет меня. Да что это, блядь? Ну для меня стоит. Я вылечу. За ящиком. Такой навес на тебе. Ловите! Эй, ну как? Еще бы немного и... Мы выиграли раунд. Вражеский отряд разбит. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Ресай. Гранату. На рынок. Ресай меня. На резку ушел. Плент на рынке. Гнев там есть. Медика заберите без хапа. Вот что там, убери ресок. Да. Ушел. Меня Идет, тоже идет, куль что покрывать. Да, нулевой. Дай хп. Подожди, я тебя знал. Там медик на краю. Полный крест. Ресай.
Медик в тупике был. На зелени. Конкурент, дай хп, конкурент. Не лезьте, Иван. Не делайте из него героя. Подсадитесь. ХП с той дай. стороны. 10-0-12. Я уж думала, здесь Давай тут ты посидеть. Ты дай Значит, свой зелень, бит, то есть, оба там. ну, Рейса. Рейса, рейса, рейса. меня зацепило. Штурман. Выигран. Хорош. Команда врага уничтожена. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Побереги гранату! Док, нужна помощь! У меня есть аптечка. Сам себя прокинул, представь. Не на зелени все. Дайте хп. Мина, мина. На этот дым. хп. Конкурент. Вот ублюдок успел. Там он, звездное зелье поставил. Конкурент, да? Хп, Ресет. Осторожно, граната! Меня подстрелили! Нужна броня! Врач! Благодарю за помощь. Сделай одну посадку сделай на кадре. Команда противника разбита. Хотя не надо. Миссия я так жестко. Не играем, может, если нет. Почему? Играем. Не то, что не выиграть, да, вообще не люблю такая.